возвращаемся к нашему к нашей эмоциональности. Тут кто э, ходит и следит за тем, как мы рассказываем об эмоциях, о, о том, о принципах, которые принимают, то мог, могут заметить. Раньше э, мы здесь писали 90 процентов, но на самом деле тогда мы просто скромничали, а сейчас стали чуть-чуть смелее. И можем сказать, да, то, о чем мы, на чем мы останавливались, о том, что 100% всех наших решений, они только эмоциональные. Ничего другого у нас нет. Эмоции – это тот первичный фактор, с которого все начинается. Эмоции – это тот фактор, которым все заканчивается. И наша логическая часть, она существует всего лишь для двух вещей. Если… Как-то представить эту модель, перевести ее там, на модель какого-то государственного устройства а, или чего-то другого, то у нас есть температор. Этот температор называется наш а, древний мозг, но только не рептильный, да, потому что у нас есть еще рептильный, у нас вообще на самом деле три мозга. А вот первый мозг отвечает вообще просто за моторные функции. Потом у нас есть так называемый эмоциональный мозг, который отвечает за то, кто мы есть. Ну и потом самое новое и самое еще и на самом деле самое энергоемкое это у нас неокортекс а, или логическая часть нашего мозга и вот у нас есть император вот император это наш древний в мозг который отвечает за все наши импульсы которые отвечают за наше поведение и у нас есть умный мозг да, или логический мозг так вот Представляем, есть император лимбическая система, и что мы можем а, ему предложить с точки зрения... А, ну и еще здесь как бы нужно обратить внимание на то, что а, он работает менее энергозатратно. Потому что там шаблоны сформированы, там все понятно, а, и мозг еще и ленится. Да? Думать ему намного проще а, покориться наши эмоции, ну или если там сильно надо, то чуть-чуть потратить энергии для того, чтобы сказать, ага, так, хочу, ну, не обязательно это сформулировано как хочу, а все мы знаем о том, что кто-то хочет платье, кто-то хочет машину или велосипед, а начинаем думать, а зачем? И всегда находим объяснение. Ну как новая модель? Нет, ну это же уже не модно. Как? Я уже три года езжу на этой машине. А вес велосипеда вместо 13, там, например, килограмм, выходит новая модель, которая 12 килограмм, 300 грамм, 700 грамм. Потом сразу начинается какой-то мыслительный процесс о том, что это при каждом повороте педали, то сразу мы сколько экономим энергии собственной, поэтому надо брать кучу денег, выкинуть, но надо. Ну или а, иногда там тоже приходит с каким-то, с какой-то идеей о том, что, ну в общем, в любом случае это, это не более чем а, право вето, а все остальное формируется именно в нашей лимбической системе через, по, а, через воздействие определенных гормонов. Потому что все мы и вся наша регуляция, она происходит двумя путями. Химическим и электрическим. Ну или электрохимическим. Вот, то есть все, что а, с нами происходит, перепады настроения, это химические факторы, это гормоны, это нейромедиаторы. Они отвечают за все, они нами регулируют. И всего лишь нам дальше нужно понять, а как, как это работает для того, чтобы правильно, правильно в нужную нам сторону направить вот этот вот первичный импульс. Для того, чтобы покупатель пришел в магазин и почувствовал что-то, какое-то желание совершить какое-то действие. И вот здесь дальше мы имеем несколько факторов. Все знаем, как устроен наш глаз. Все учились в школе. Мы различаем 65 миллионов цветовых оттенков. Но все 65 миллионов цветовых оттенков, они формируются всего лишь четырьмя рецепторами. Их всего четыре. Три колбочки, синяя, зеленая и красная. И одни, одни палочки для того, чтобы сформировать монохромное зрение. Вот как только мы попадаем в какую-то очень неосвещенную обстановку, то сразу у нас включаются палочки. А дальше у нас... Э, и, и мы начинаем различать. Это делается для того, чтобы состать, создать чувство безопасности. Без безопасности мы вообще никуда не денемся. Это то, что э, вообще ключевое в ритейле. О том, что перед тем, как покупатель будет готов что-то купить, он должен разобраться с одним, ответить сначала на один первый вопрос. Ничего ли ему здесь не угрожает? Ну это не только, не только в ритейле, это везде. Так вот, когда мы определили, что в общем-то не сильно да, что-то угрожает, то дальше включаются у нас палочки и колбочки. И у них есть свои особенности мы начинаем осознавать цвета приблизительно через 480 миллисекунд. То есть вот мы начинаем понимать о том, что это красное, это зеленое, это синее. Ну или в зависимости от того, насколько интенсивно возбуждаются э, наши, э, наши колбочки, то у нас формируется вот это вот огромное сочетание э, интенсивности сигналов от э, Колбочек определяет количество цветовых оттенков, которые мы различаем. И вот какая особенность у, каждой, у каждого из этих сигналов? Как вы думаете, почему мы все называем красный цветом любви? Да. Потому что красный... Вот э, представьте, да, 450 миллисекунд проходит с того момента, когда мы видим что-то. Так вот, через 85 миллисекунд у нас, вот если мы посмотрим на эти э, томографии, ну, это данные, да, с, с функциональной томографией, Через 85 миллисекунд у нас начинается возбуждение в мозгу, в лимбической системе. Возбуждение. Там начинает активность нейронная возникать. 85 миллисекунд. И только через 450, еще 350 миллисекунд мы начинаем осознавать, что же есть. Именно поэтому красный цвет любви. Потому что Сигналы, интенсивные сигналы возбуждают лимбическую систему. А что происходит с... Это затылочная доля. А что происходит с синим? А с синим происходит просто все наоборот. Когда мы попадаем в что-то синее, то у нас возбуждаются зоны неокортекса, приблизительно за те же самые, ну, плюс-минус 100 миллисекунд, там, 120. Но все равно это происходит намного быстрее. Мы еще не осознаем а, того, что с нами что-то происходит, о том, что у нас происходят изменения, и у нас начинают возбуждаться логические схемы. Когда нам нужен синий? Когда мы говорим про торговлю? Ну, у меня есть простой ответ – никогда. Но не совсем. <свят> <свят> но тем не менее, вот этот вот баланс, и здесь мы, когда будем говорить про индексы цветопередачи и другие сугубо светотехнические характеристики, мы просто будем все время возвращаться к одному и тому же. Если нам нужна эмоция, если нам нужен импульс, то мы должны возбудить те зоны, которые этот импульс создают. А дальше простая статистика. Дальше мы перейдем в статистику, которая будет нам говорить, чем больше импульсов, это как конверсия. Да? Чем больше, если у вас конверсия там, 20%, то чем больше покупателей придет, тем больше будет совершено покупок.